Раз летним днем через дорогу мурашка прутик волокла. Да была, чакаючись в ротку на подмогу. И гэтым часом почуся некий гук. Як бы спевал кто басом, а с гуком сел поблизу жук. Глядеть мурашка полохлива. Что за дива, таки блескучая хомость, наставил в усы титуроги. И где по важно дороги, погардливо на укола позирая, а день не тое лаком зяя, синезамешанный гость. «Ну что, малеча, тяжко тянуть такое на горбе?» Промолвил жук, заваживши мурашку. «А мы працуем на себе!» «Дычу! Про это усюды трубить! Повага, слава, честь!» «Кто не працует, то и не есть!» «Давай-давай! Работа дурня улюбить!» Без працы хиба можно жить? Працуй, а мне налихо праца. И без яеек як мае быть, Могу я смачно есть и пить, По моде опранаться. А слава? Что мне слава? Тикава. Кали тикава, дык я покажу охвотно, где я живу, и что я ем, яким я водором дышу, Я к час проводжу бесклопотно, и на горбе тяжару не ношу. И ты же тему перай нашишь, як это все побачишь. Да мы ты простяком, Ползем мурашка за жуком хоть воком глянут на той рай, на жуковы палацы. Ну, правда, есть на свете край, где можно жить без працы. Жук важно крочить пиродом. За им мурашка стипла. Жук гонорливо. Вось мой дом! И тут мурашка улипла. Такие ж не мелють языком, а правду кажут люди, Як поползешь ты за жуком, Дык опунешься, брудя.